Друзья, итак, некоторые клиенты говорят: Тони, как ты продаешь без слов? Откуда у тебя такая харизма и можно купить любой твой продукт по продажам, по маркетингу, по целительству, по чему угодно, лишь бы ты был в этом курсе или на этом обучении. Почему так происходит? На самом деле вам нужно понять, что старые методы продаж, они не такие эффективные, как это было раньше. То есть если раньше на первом месте были трафик, скрипт продаж, и чем больше это делаешь, чем больше трафика, чем больше ты отшлифовываешь свой скрипт, чем больше там манипуляций, тем лучше работает. Согласны с этим? Сейчас все изменилось. Так, сейчас нужен новый метод. И я думаю, что вы понимаете, что люди устали от продаж. Им нужен новый подход. Вот как вы думаете, вам как нравится, когда вам жестко продают, или когда вам просто приятно общаться с этим человеком, когда он харизматичный, когда он дарит ту энергию, которая просто мотивирует вас, и вы готовы, зарядившись этой энергией, просто пойти и сделать ту цель, которую вы хотите. Так вот, что нужно? Я считаю, что в первую очередь, если вы хотите круто продавать, сначала займитесь собой. Мы с клиентами что делаем? Мы прорабатываем как минимум 3 их образа. Это их продающий образ, образ личности и образ эксперта. Давайте остановимся хотя бы на одном. Образ эксперта. Зачастую у многих из вас образ эксперта такой занудный ботаник, который много чего знает, который хочет людям донести чрезвычайные сакральные вещи, но при этом вы доносите это очень непонятными словами. Осознали, что это так? Или же разберем другой образ личности. Например, я однажды не купил у наставника. Почему курс? Потому что он в своих постах говорит одно, а в жизни совершенно другое. То есть такая вот происходит дисгармония. И что важно, чтобы вот вы, когда запрашиваете свой образ в каждой из этих 3 сфер, нужно сделать так, чтобы эти образы были гармоничными, яркими, привлекательными, чтобы образ эксперта, чтобы вы говорили очень просто, завлекающе, чтобы образ личности вы вызывали ощущение человека, которому можно верить, доверять, которого уважать можно. И образ профессионала — это где вы настолько классно говорите о своем продукте, что люди даже без слов по энергетике понимают, что вы на самом деле эксперт. Это можно передать даже без слов. Вот я думаю, что вы тоже по моей энергетике ощущаете, что я шарю в тех вопросах, которые говорю. То есть образ личности, образ эксперта и образ продавца. То есть вы не манипулируете, вы говорите о своей суперсиле, и дальше уже те люди, для которых это важно и ценно, они купят сами. Согласны с этим? Вот. Можно эти личности прорабатывать на уровне логики и отразить это в маркетинге. Но самое крутое, когда вы используете мой авторский метод, где вы транслируете еще и энергетически эти образа, и люди покупают у вас без слов. Поэтому я вам искренне желаю выйти на вот этот новый уровень своих образов, и тогда и вы счастливы и богато будете жить, и люди на вас будут реагировать лучше. То есть если в старых образах вы продаете с конверсией 10%, то с новой версией вас, да, где вы намного интереснее и привлекательнее, вы будете продавать как минимум на 20% больше. Вам это интересно? Тогда не ленитесь, пройдите этот путь. И я вас уверяю, вам это понравится. Удачи!